Фильм одобрен Советом Исламской исследовательской академии Аль-Азхар аш-Шариф. Согласно требованиям ислама, персонаж Мухаммада, да благословит и приветствует его Аллах, не будет показан. Абу Аль-Хакам будет называться Абу Джахлем, именем, данным ему мусульманами. Badr International. Муафак Машур Аль-Харизи представляют. Производство Rich Crest Animation. Мухаммад. Последний пророк. Постой, Сихам. Если они возьмут шерсть Башу, то все деньги достанутся мне? Иншаллах, ведь ты его вырастила. Что же мне купить? У меня никогда не было денег. О нет, он неважно выглядит. Мне сказали, что помощь я найду здесь, в Мекке. Да, это так. Сихам. Папа, ну куда же вы? Мы не можем просто уйти. Прежде всего, мы должны помочь этому человеку. А как же Башу? Вспомни, что Коран говорит о милосердии, Сихам. Делать добро родителям, а также родственникам, сиротам и беднякам. Если мы не будем следовать этому, то мы ничуть не лучше тех людей, которые когда-то здесь правили. Знаешь, Сихам, когда-то Мекка была совсем другой. Сотни идолов окружали Каабу, и бедным людям, таким как я, было очень трудно прожить. Вот я принес. Спасибо, господин. Это я возьму себе. Когда я даю взаймы, я надеюсь на его возврат. Но мне нужны деньги. Моя семья голодает. Надо было думать об этом раньше. Эй, взять его! Добро пожаловать в Мекку! Вы все приехали издалека. Помните, будьте щедры, принося богам дары. Будьте очень щедры, и боги благословят вас. Что? О, великий святой Узза, я дарую тебе все, что у меня есть. Тебе платят за то, чтобы ты их вытирала до блеска, а не молилась им с умая. Сейчас время паломничества. Я хочу, чтобы боги сияли. О, Мекка, имя твое благо, и добродетель твоя подобна цветку в полном цветении. Я заплатил тебе. Теперь ответь мне. Терпение, Сухая. Не торопись. Предсказание на гадальных стрелах не делается поспешно. Возьми. Ух. Прекрасно. Удачный выбор, Сухая. Продолжай обманывать мастера по изготовлению мечей, и стрелы, говорят, тебя не поймают. Вор!
Да, вы знаете толк в выборе рабов, Умайя. Пожалуйста, господин, жальтесь надо мной. А! Я беру его, Беляль. Помни, они могут высечь твое тело, но твоя душа свободна. Она не принадлежит никому. Ты уйди прочь. Брось снова, паренек. Но запомни, проиграешь, и ты станешь моим рабом. О, нет! Ха-ха-ха! Ты мой! Спасибо. Вставай и убирайся отсюда! Посмотрите на этих людей. Самое прибыльное паломничество за эти годы. Хорошо, что все идолы божества здесь, в Мекке. Некоторые паломники настолько глупы, что платят вдвое больше стоимости самих товаров. Нет, это правда. Мы будем глупцами, если не поднимем цены на все. Что стало с нашим милосердием? Паломники совершают священный путь к святому месту. Мы гордились тем, что давали воду и кров верующим. По-видимому, теперь мы горды тем, что пользуемся их поклонением богам. Я должен слушать это. Тише, Абу-Джахль. Абу-Талиб наш предводитель. Да, и он мой брат. Но это не значит, что я должен сидеть здесь и слушать ложные упреки. Если бы не мы, паломники, умерли бы от голода. Наша услуга стоит 10 раз дороже, что мы получаем. Он думает, что может учить нас только потому, что его род заботится о Кааде. Нам нужно ждать перемен. Осторожно, Абу-Талиб. Перемены могут быть опасны. Мог ли Абу-Талиб знать, что племянник, которого он вырастил, Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, навсегда изменит мир? Когда ему было 40 лет, Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, часто уходил в горные ущелья и в глубину долин в окрестностях Мекки, чтобы уединиться, помолиться и поразмышлять. Он был обеспокоен всей несправедливостью, творившейся в Мекке. Рабство, дурное обращение с женщинами, жадность и азартные игры, вера не в единого Бога Ибрахима, Мусы и Исы, мир им, а поклонение идолам, сделанным из дерева и камня. И однажды, в месяц Рамадан, он пришел в пещеру Хира, и вдруг стало очень светло. Оглянувшись вокруг, он увидел архангела Джабраиля, мир ему, стоящего перед ним. Он онемел от увиденного. «Читай», — сказал ангел. «Я не умею читать», — ответил он. Джабраиль, мир ему, повторил 3 раза, и каждый раз ответ был тот же. Тогда Джабраиль, мир ему, сказал: «Читай во имя Господа твоего, Творца, который сотворил все сущее. Он сотворил человека из сгустка крови. Читай, ведь твой Господь самый великодушный. Он научил посредством письменной трости человека тому, чего тот не знал». И Джабраиль, мир ему, исчез. Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, в замешательстве выбежал из пещеры и помчался домой. Но когда он спускался с горы, Джабраиль, мир ему, появился снова и провозгласил: «Мухаммад, ты посланник Аллаха, а я Джабраиль». Он пытался отвести взгляд, но куда бы он ни посмотрел, всюду был Джабраиль, мир ему, повторяя слова: «Мухаммад, ты посланник Аллаха, а я Джабраиль». Как только ангел исчез, Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, побежал домой. Когда он вернулся домой, его била дрожь. Он попросил Хадиджу, да будет доволен ею Аллах, укрыть его покрывалом, и рассказал ей все, что он видел и слышал. Он сказал: «Я испугался за себя». Но Хадиджа
да будет доволен ею Аллах, успокоила его, сказав, что Аллах не даст злому духу овладеть таким человеком, как он, говорившему всегда правду и помогающему бедным и нуждающимся. После этого Хадиджа вместе с мужем навестили ее двоюродного брата Варака, ученого-христианина, и рассказали ему о случившемся. Муж твой — посланник Аллаха. Люди обвинят его во лжи и во многих других грехах. О, и он будет изгнан. Хадиджа, да будет доволен ею Аллах, обрадовалась поддержке брата и, поверив всему тому, что сказал ей муж, нисколько не колеблясь, стала первой верующей, принявшей ислам. И вскоре последовали другие. До меня доходят слухи о тайных собраниях Мухаммада. Да ладно тебе, Абу Джахаль. Но он учит чему-то. Я пока не знаю чему. Но его приемный сын Заид присоединился к нему. И Али, его двоюродный брат. И что? Остальные-то бедняки да рабы. Но он должен быть наказан. За что? За то, что учит чему-то другому. Послушай, если бы его последователи были людьми власти, а учения опасны, я бы обрушился на него, как океан. Но это же Мухаммад, Абу Джахаль. Надежный, честный человек. 3 года пророк, да благословит и приветствует его Аллах, проповедовал в тайне. Именно в то время Сихам услышала его проповеди. Я не уверена, должны ли мы это делать. Послушай его, мама. Все будет в порядке, Джалиля. Заходите быстро. Сегодня людей больше, чем когда-либо. Спасибо, Джафар. Биляль, куда ты ходишь каждую ночь? Слушать посланника Аллаха. Какое это чувство познать путь ислама от посланника Аллаха, да благословит и приветствует его Аллах. Его откровения, Коран, преподносились самыми прекрасными словами, которые мы когда-либо слышали. Он говорил нам: все божества просто идолы, они бессильны, беспомощны. Есть только один Бог, Бог Ибрахима, Мусы и Исы, и вы должны поклоняться только Ему. Нет ни богатых, ни бедных перед Всевышним, все равны. Бедных нельзя унижать и презирать, к ним нужно проявлять заботу. В Коране говорится: «Во имя Аллаха, милостивого, милосердного». Самые почитаемые среди вас перед Аллахом и есть самые богобоязненные из вас. Женщины неодержимы бесами, они тоже Божьи создания, проявляйте к ним уважение. Земля — это дар Аллаха, обращайтесь с ней нежно, вы ее покровители. И помните, судить будут вас по поступкам вашим. В тот вечер многие стали мусульманами. Мы выразили нашу веру простыми словами. Нет Бога, кроме Аллаха, и Мухаммад — посланник Его. Нет божества, кроме Аллаха. И Мухаммад — посланник его. Нет божества, кроме Аллаха. И Мухаммад — его посланник. Ты не поверишь, Амаль. Он сказал, что все люди равны перед Аллахом. Отведи меня к нему, Биляль. Я же говорил об опасных последствиях проповеди Мухаммада. Да, я вижу это. Его нужно остановить. Вы не можете остановить Мухаммада. Что? Биляль, вернись, тебя выпарют. Они могут выпороть мое тело, но не мою душу. Хорошо, тогда оставь свою душу там, а тело свое скорее неси сюда. Что ты знаешь о Мухаммаде? Я знаю, что он пророк. Пророк? Ты видишь, как распространяется порча? Идолы накажут тебя за эти слова, Биляль. Мухаммад говорит, эти ваши боги просто идолы, и они бессильны. А? Бессильны?
Он сказал бессильны. Раб говорит, что все боги и истуканы бессильны. Что вы теперь скажете о безвредном учении Мухаммада? Наш племянник проповедует против нас, Абу-Талиб. Мы тоже верим во всемогущего Аллаха. Да, но мы не утверждаем, что все остальные никчемны. Неужели это причинит какой-то вред? Ведь те, кто слушают его, бедны и слабы. Не все. К ним еще присоединился Абу-Бакр. Ой. Ах да, большой друг Мухаммада тоже покинул нас. Но он ведь один. О нет. Он первая искра пламени, которую надо погасить. Так и сделаем. Если проповеди Мухаммада станут общеизвестными, то наши божества будут разрушены. Тогда не будет больше паломников. А если не будет паломников, у нас не будет прибыли. Посланник Аллаха хочет предупредить нас. Что? На Мекку нападают? Не знаю. Пойдем. Сумайя, пойдем в Каабу. Поторопись. Ясер, идем скорей. Что происходит? Я не знаю. А, вот он. Иди ко мне на шею. Куда? Видишь посланника Бога? Там. Он выступит с речью. Затем пророк, да благословит и приветствует его Аллах, сказал: «О жители Мекки! Если бы я сказал, что за холмом надвигается войско, чтобы захватить нас, вы бы поверили мне?» Мы поверим всему, что ты скажешь, Мухаммад. Ты всегда говоришь правду. И он продолжил: «О жители Мекки! Прошу вас, отрекитесь от ваших божеств и поклонитесь единственному Аллаху, спасите себя от адского огня, ибо я не смогу оградить вас от наказания Аллаха. Я всего лишь человек, который видит приближающегося врага и предупреждает свой народ о надвигающейся опасности». Наш племянник выставляет нас дураками. Останови его, Абу-Талиб! Горе тебе, Мухаммад! Ты для этого нас здесь собрал! Слава Аллаху! Не прекрасно ли это? Ты веришь этому человеку? О да, каждому его слову. Он спускается с холма. Давайте присоединимся к нему. А чем это божества тебе не угодили? Мы защитим тебя, посланник Аллаха. Как ты посмел оскорбить наши божества? Пророк! На тебе! Замкните руки. Не дайте им попасть в пророка. Держитесь вместе. Не пропускайте их. Ты не можешь этого сделать, Биляль. Если посланник Аллаха открыто провозглашает свой призыв, то и я буду следовать этому. Что это? Нет, не может быть. Мой раб стал мусульманином. Мое тело может принадлежать вам, но не моя душа. Дай-ка догадаюсь. Ты считаешь, что твоя душа свободна? Нет, моя душа тоже раба. Но только не ваша, а всемогущего Аллаха. Как раз-таки здесь ты не прав, Биляль. Она вся принадлежит мне. Все, что ты есть, все твои мысли. Полностью. Скажи это. Скажи, отрекись от слов Мухаммада. И скажи, что твоя душа принадлежит мне. Скажи это, Биляль, скажи. Нет Бога, кроме Аллаха. И Мухаммад его посланник. Посмотрим, чему тебя научат плети. Он заслуживает это! Отрекись от слов Мухаммада. Биляль? Аллах един! Аллах един! Скажи, что твоя душа принадлежит мне, и я уберу этот камень.
Говори. Аллах един! Говори! Умайя, я пришел от имени Абу Бакра. Он хочет выкупить у тебя этого человека. Назови свою цену. Хорошо. 10 золотых монет. Думаешь, ты получил выгоду? Передай Абу Бакру, что я бы взял и 3 золотых монеты за эту никчемную душу. Он заплатил бы и 100. Несмотря на порку его последователей, Мухаммад обращает паломников в свою веру. Как? Ответ прост. Он заключается в Коране. В чем? В его так называемых откровениях? Это не что иное, как пустая болтовня. При всем уважении, Абу Джахаль, откровение Мухаммада вовсе не пустая болтовня. Они сильны, в то же время довольно просты и не от мира сего. Колдовство? Это единственное разумное объяснение. Тогда мы должны остановить его от использования своей колдовской поэзии против нас. Абу-Талиб, мы глубоко уважаем вас. Но мы не раз просили вас запретить вашему племяннику проповедовать. А вы ничего не сделали. Он угрожает спокойствию Мекки. Несколько лет тому назад он принес мир Мекке. Тогда ты восхвалял его мудрость, Абу Джахаль. Когда Каабу перестраивали, чуть не передрались за право установить черный камень. Но Мухаммад пришел и... Дело вот в чем. Абу Джахаль. Остановите его, или кто-то другой сделает это. Вон! Ты хочешь кровопролития среди курайшитов? Вон! Видите мое положение, Абу-Талиб? Становится все труднее и труднее сохранять мир и спокойствие. Пожалуйста, поговорите с племянником. Во имя мира в Мекке я поговорю с ним. Мухаммад, закрой дверь, проходи. Присядь, пожалуйста. Племянник, курайшиты требуют, чтобы ты прекратил свои проповеди. Они сказали, если ты пришел с этим делом, желая получить богатство, то соберут для тебя богатство, и ты станешь самым богатым среди нас. Если ты хочешь этим завоевать почет среди нас, то мы сделаем тебя господином над нами. Если тебе нужна власть, ты будешь нашим царем. Это очень огорчило Мухаммада, да благословит и приветствует его Аллах. Но он ответил, сказав: «Если даже на правую руку мне положат солнце, а на левую луну, чтобы я оставил это дело, я не оставлю его. Либо Аллах провозгласит это, либо я умру за него». О, Мухаммад, я уже стар, не могу бороться с ними. Неужели то, что ты проповедуешь, настолько важно, что ты и я должны умереть за это? Мы семья Мухаммада, и мы защитим его, чего бы нам это ни стоило. Но почему? Почему мы должны становиться врагами Мекки из-за него одного? Потому что он наш племянник, и он не сделал ничего плохого. Бесстрашный Хамза заговорил.
Это хорошо, что ты так скор на оружие, брат мой. Потому что Мухаммад принуждает тебя к этому. А я не собираюсь умирать за него только потому, что он говорит, что видел ангела. Мухаммад продолжает проповедовать, вопреки тому, что мы делаем против него и его последователей. Умоляю, останови его, пока он все не разрушил. Посмотри. Он молится. Вероотступник. Я не позволю разрушить наши божества. Еретик! Как ты смеешь уходить вот так? О, Хамза, ты вернулся. Что случилось? Абу Джахаль оскорбил твоего племянника. Он говорил ужасные вещи на глазах у всего города. И что сделал мой племянник? Ничего. Он просто ушел. Он сегодня утром хотел здесь молиться, но я прогнал его. Если ты вздумал биться, бейся со мной, трус. Как посмел ты оскорбить Мухаммада? Ведь я тоже в его религии. Ой, нет. Я не знала, что ты последовал за Мухаммадом. Теперь последую. Поступай как хочешь. Я верю, что то, чему ты учишь, племянник, истинно. Я ощущаю это в каждом твоем слове. И потому я могу сказать, нет божества, кроме Аллаха, и ты его посланник. Накажите их! Сюда! Куда вы их уводите? Остановитесь! Отпустите ее! Где мой муж? Не твое дело! Отвергни Мухаммада и признай божества, или умри! Нет! Нет! Сделай это! Скажи это, мама! Скажи им, что они хотят услышать! Послушай своего сына, Сумая! Скажи мне правду, Аммар. Отрекся бы ты от Аллаха и его пророка только чтобы жить? Я нет. И я не отрекусь. Нет Бога, кроме Аллаха. И Мухаммад, его посланник. Ты смеешься надо мной? Тогда эти слова будут твоими последними. А вот первые мученики ислама. Бедный Ясир, бедная Сумайя. Слава Богу, Амар жив. Как он? Пророк делает все возможное, чтобы облегчить его боль. Но он боится за наши жизни и потому велит тем, кто может выбираться в Эфиопию. Эфиопия? Ею правит царь-христианин. Справедливый человек, который, возможно, позволит нам остаться. Мне велено возглавить группу, и для помощи мне нужны сильные люди. Иди, Малик. Мы будем в порядке. Нам лучше идти. Нам нужно скорее уйти, пока они не спохватились.
Они, наверное, уже в Эфиопии. Скажи Халиду, пусть возьмет людей и найдет их. Их надо вернуть и наказать, чтобы все знали, что мятеж недопустим в Мекке. Не успели. Прими мое самое любимое, дорогое ожерелье. Оно твое. Теперь воздай мне за мою щедрость. Отличная награда за мою верность. Слышал, ты знаешь царя Эфиопии? Да, очень даже хорошо знаю. Отлично. Это для него. А? Ты получишь свою долю, если уговоришь его отправить мусульман обратно. Если кто-либо и умеет это делать, так это я. Приятно видеть вас снова, Амр. Эти подарки только для вас. Ваша щедрость ошеломляет. Вы заслуживаете большего. Я полагаю, вас интересуют люди, покинувшие ваш город. Мятежники, господин. Они навлекли столько бед на наш город и сделают то же самое с вашим. Пожалуйста, окажите любезность, позволив забрать их у вас. Кажется, они довольно миролюбивые. Они придумали новую религию, которая стремится к уничтожению других религий. Что вы скажете на это? Царь. Поклонитесь царю. Мы не кланяемся никому, кроме Аллаха. Видите, Ваше Величество, уже начался беспорядок. Это не важно. Меня больше волнует их отношение к Господу, нежели ко мне. Продолжай. Царь, еще совсем недавно мы были темным народом. Затем Аллах послал нам пророка. Он призвал нас поклоняться единому Богу и всегда говорить истину, любить и заботиться о своих родителях, соблюдать добрососедство, помогать нуждающимся. Он сказал, что время, отведенное нам в этой жизни, кратко, и все, что нас окружает, дано Богом на временное использование. И земля, и наши тела, все. Мы непременно должны беречь их. И предстанем мы пред Аллахом в судный день и ответим за дела свои. То, чему они учат, Амр, и есть откровение Иисуса. Нет, царь. Они не почитают вашу религию. Они говорят, что Иисус не Сын Божий, а раб, всем остальным людям подобный. Об Исе мы говорим только то, с чем пришел нам наш пророк, да благословит и приветствует его Аллах. Он раб Аллаха, его посланник, его дух, его слово, вложенные им благословенной Марьям. Наша религия и ваша религия похожи. Как эти два луча света. Разные, однако исходящие из одного источника. Я не выдам вас им даже за горы золота. Живите на моей земле столько, сколько пожелаете. А ты, Амр, возьми свои дары и возвращайся в Мекку. Абу Джахль! Абу Джахль! Два богатых паломника думали, что могут обыграть Абу Лахаба. А я выиграл все, что у них было. Это ведь были не вы двое.
Умар ибн Хаттаб присоединился к мусульманам. Умар? Умар могучий? Знаменитый Умар? Да, Умар, да. Нет, только не Умар. Кажется, он услышал Коран. Сказал, что красота слов Корана очистила его сердце. Я точно знаю, что нужно делать. Услышьте меня, божества и идолы, мы никак не можем остановить мусульман. Может, вы нам поможете? Заткнись, пьяный дурак. Сразить их всех чумой. Да ты... Я понял, что нам нужно. Ты нашел выход? Мы сделаем из них изгоев, лишим их всего. Великолепно! Затем они покинут эти места и разнесут свою ложь по всей Аравии. А мы не дадим им уйти. Мы удержим их здесь и будем наблюдать за тем, как они чахнут. Чахнут? Но как? Мы подпишем договор и повесим его в Каабе. В нем будет говориться, что никто не должен продавать или покупать у последователей Мухаммада или у тех, кто поддерживает его. Не женить и не выдавать замуж за них, не содействовать ни в чем. Они будут изгоями для всей Мекки до тех пор, пока Мухаммад не поймет свою ошибку. Спасибо, Мухаммад. Мусульмане были изгнаны. Многие боялись оставаться даже в собственных домах. Чтобы выжить, они укрылись в ущельях гор. Это были трудные времена. Да благословит тебя Аллах. Мне жаль, но больше нет. Я еще хочу, мама. Знаю, милая, знаю. Папа, давай поедем искать Малика в Эфиопию. Сынок, они нам не дадут уйти. Как ты думаешь, Малик знает о том, что с нами произошло? Я послал весточку, но не знаю, ходи. Ты не можешь уйти, Малик, только не один. Я не могу здесь оставаться, когда моя семья страдает. Вот и все, Аммар. Жена пророка Хадиджа продала все, чтобы купить немного продовольствия, но этого, боюсь, не хватит. Кто мог подумать, что все это продлится 3 года? Вы ослабли, посланник Аллаха. Знаю, ислам учит терпению и выносливости, но вы не можете продолжать отказываться от пищи ради других. Что такое? Скажи Мухаммаду, я передам его послание курайшитам. Что с вами? Вам плохо? Я вполне здоров. Мне больно видеть тебя больным, Абу-Талиб. Я сомневаюсь в этом. Если я умру, правление над советом перейдет к тебе.
И тебе будет легче разобраться с Мухаммадом, не так ли? Да, это так. Тогда то, что я скажу, возможно, обрадует вас. Мухаммад открыл мне нечто важное. Если это окажется ложью, то делайте с ним все, что угодно. Но если правдой, вы прекратите преследовать его и всех мусульман. Что это? Слушайте. Договор, который вы подписали и повесили в Каабе, съели термиты, кроме следующих слов. Во имя Аллаха. Что это? Малик! Мама! Ты вернулся! А мы как раз собирались идти домой. Это были лучшие времена, недолгое время мира и спокойствия. Да благословит вас Аллах. Спасибо, Джалиля. Малик. Джалиля, идем скорей. Жена пророка больна. Хадиджа? О, нет. Иди, Джалиля. Ее больше нет. 25 лет они жили вместе. Она была матерью его детей, первой уверовавшей и его верным другом. Мы назвали это время годом печали. Мучительные события следовали одно за другим. Абу Талиб был тоже при смерти. Подойди, Мухаммад. Курайшиты просят только об одном. Прежде чем я умру, ты должен дать мне слово оставить их религию в покое. Мы не будем травить тебя, если ты не будешь осуждать нас. Пророк, да благословит и приветствует его Аллах, сказал: «Я согласен». Ты слышал? Наконец-то! Затем поспешно добавил: «Все, о чем я прошу, это произнести одно слово, и если вы сделаете это, вся Аравия и Персия будут вашими». Говори же! Засвидетельствуйте вместе со мной, что нет Бога, кроме Аллаха, и отрекитесь от всех остальных. О, племянник, когда принесли тебя ко мне маленьким мальчиком, я знал, что ты особенный. Так и есть. Ты особенный. Наконец-то и мой день настал. Теперь я ваш предводитель. Да, одно только название.
Что? Можешь называть себя королем, если хочешь, но никогда не стой у меня на пути. Хорошо. Теперь надо решить главную проблему. Мусульмане? Нет. Мухаммад. Я не могу спокойно стоять и смотреть на то, как они молятся. Тише, Абу-Джахль. Где не смогли мечом, там зарубим словом. Наши поэты. Они заставят людей отвернуться от Мухаммада. Даже у Абу-Лахаба хорошо получается. Знаете, друзья, прибывшие издалека, мой племянник, вон он, в сердце затаил переворот. Переворот! Он говорит, что он пророк, но что он действительно хочет, так это сделать из себя короля. Накажите его или заставьте его страдать. Когда Мухаммад говорит, что наши пути грешные, что наши божества не что иное, как безмолвные камни, он не только встает против вас, он встает против ваших отцов. Он говорит, что они были нечестивы и глупы. Должны ли мы такое терпеть? Терпеть такое бесчестие? Нет! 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 Так скоро и до драки дойдет. И нет больше Абу-Талиба, кто защитил бы нас. И некуда идти. Ты же Беляль! Да, а вы? Я Бара. Я и еще 12 человек приехали услышать пророка. А, из Ястреба, да? Мы приняли ислам. Всем сердцем. Ты слышал? 12 верующих в Ястребе. Нет, сотни. Да? Пророк должен идти в Ястреб. Нам нужно... Мы не можем сейчас говорить. Посланник Всевышнего встретит тебя на горе возле Акабы ночью. Посланник Аллаха. Прошу, скажите, что вы идете в Ясриб. Наш город залит кровью, брат убивает брата, и только вы и ваши откровения принесут мир. Скажите же, что идете, и мы обещаем защищать и оберегать вас. Всевышний открыл нам дверь, о посланник Аллаха. Пророк, да благословит и приветствует его Аллах, согласился. Он велел нам отправиться в Ясриб. Я очень боюсь идти ночью. Посланник Аллаха не хочет, чтобы кто-либо знал о нашем уходе. А почему мы не можем уйти с кем-нибудь еще? Мы все не можем уйти одновременно. Это было бы очень опасно. Пора. Все мусульмане ушли, но Мухаммад все еще здесь, собрался защищать тех, кто остался. Теперь самое главное решить, что нам делать с этим Мухаммадом. Заточить его в тюрьму. Нет, изгнать его. Да-да, отвезти на край пустыни, оставить его там. Может, отпустить его, и он уйдет из Мекки. Разве не этого мы хотели? Нет. Если он собирается строить империю в Ясрибе... А что, если мы... убьем его? Но тот, кто убьет его, будет преследоваться родом Мухаммада и другими. Кто согласится на это?
Кто сказал, что убьет только один человек? Возьмите по одному юноше из каждого племени и вместе убейте его. Вот тогда кровь его будет на каждом племени, и некому будет мстить. Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, знал об их заговоре, и в тот вечер он попросил своего двоюродного брата Али, да будет доволен им Аллах, лечь в постель вместо себя. Пророк, да благословит и приветствует его Аллах, знал, что с братом ничего не случится. Он там. Когда нам нападать? Нападать мы не будем. Подождем, он покинет дом для утренней молитвы. Вот тогда и... Глубокой ночью пророк, да благословит и приветствует его Аллах, начал молиться, и заговорщики уснули один за другим. Осторожно выйдя из дома, Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, спокойно прошел незамеченным мимо незадачливых злоумышленников. Он отправился к Абу-Бакру, да будет доволен им Аллах. Вместе они покинули Мекку и укрылись в горной пещере. Вы ждете здесь посланника? Я видел, как он уходил из города. Это невозможно! Где он? 100 верблюдов тому, кто найдет Мухаммада. Ищите! Ах ты, степная крыса! Вон из моего шатра! Больше, чтобы ноги твоей здесь не было! Вот тебе! Вот тебе! Сюда. В горы? Ты уверен? Да, абсолютно уверен. Через пару часов ваши 100 верблюдов будут моими. Там ли он? Я не вижу никаких следов. О да, он внутри. Он не забрался бы туда, не разорвав эту паутину. Или не сломав гнездо. Ты глупец! Перед самым отъездом в Ясриб пророк, да благословит и приветствует его Аллах, еще раз взглянул на Мекку. Воспоминания связывали его с этим городом. Местом, где родились его дети, где умерла его жена. Он сказал: «Среди всех Аллахом созданных частей света ты самое дорогое место для меня, ибо самый любимый город Всевышнего. И если бы не мое изгнание моим же народом, я бы не оставил тебя».
Никто не может столь долго находиться в пустыне. Может, сведения не верны? Или его все же поймали? Нет, его не захватили. И он будет здесь. Это он! Это пророк! Впервые мы могли молиться без страха. В те дни мы тяжело и упорно трудились, но как же мы были счастливы. Веди себя хорошо, слушай учителя. Пойдем, ходи. Я останусь и помогу отцу и Малику строить мечеть. Только после уроков. Пророк говорит, что ты должен научиться читать. Хорошо. Ассаляму алейкум! Валейкум ассалям. Папа, я хочу остаться. Сначала уроки. Хорошо. Аллах един и вечный, и ему нет равного. Ох, Невероятно. теперь я могу идти в мечеть? Да, можешь. Аллах дарует изобилие. И ему нет равного. О, нет ему равного. Учителю моих детей. О, какое оно красивое. Посланник Аллаха, позволь мне понести это, ведь ты пророк. Вам пора отдохнуть. Пророк, да благословит и приветствует его Аллах, учил нас тому, что мусульмане являются братьями и сестрами, одной общиной. Он установил порядок, который провозглашает, что все люди в Ясрибе будут жить в равенстве и мире, независимо от расы и вероисповедания. Смотри. Что это? Он взывает нас к молитве. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Мама, мы самые счастливые люди на земле. А ты как думаешь, доченька? Думаю, что да. Потому что... Ясриб был переименован в город пророка, да благословит и приветствует его Аллах, в Медину. Это все. Собрано все, что мусульмане оставили после себя. Хорошо. Мы погрузим это на наш караван, идущий в Дамаск, и продадим все до последнего. Теперь это все наше. Они берут все наше имущество, затем продают его в Дамаске. Они возвращаются обратно в Мекку с корзинами, полными золота. Они все еще не хотят вести с нами торговлю, и мы снова обречены на голод. О, посланник Аллаха, я знаю, вы против насилия, но... Затем пророк, да благословит и приветствует его Аллах, сказал: «Мы поедем, найдем караван и вернем то, что принадлежит нам». Мухаммад покинул Медину с 3 сотнями людей, чтобы перехватить караван.
Скачи в Мекку. Скажи, чтобы защитить эти богатства, пусть высылают армию. Мы повернем здесь и морем доберемся до дома. Наша армия уходит сегодня утром, и ты будешь сражаться вместо меня. Этого не будет. Бейся вместо меня, и я прощу тебе твои долги. Откажешься, убью тебя прямо на этом месте. Но я... Что это? Наконец-то! Вперед! Абу Джахль всего лишь в 2 днях пути от лагеря мусульман. Передай ему, мне больше опасность не грозит, пусть едет назад. Но ведь их в 3 раза больше. Этого недостаточно. Недостаточно против Мухаммада. Пусть возвращается в Мекку. Ради всех богов! Я не для того столько прошел, чтобы возвращаться назад. Я не вернусь, пока не умрет Мухаммад. Когда пророку, да благословит и приветствует его Аллах, стало известно, что против нас не 30 вооруженных воинов, а целая армия, он созвал совет. Полагаю, что я последний, кто не говорил. Мы сделаем то, что ты скажешь. Затем пророк, да благословит и приветствует его Аллах, сказал: «Идите вперед с верой. Воистину, Всевышний обещал нам либо караван, либо победу на поле боя». Мы встретились с войском Мекки возле колодцев Бадра. Приготовь мое копье. Будь возле меня. Но прежде всего, найди мне Беляля. Битва началась согласно правилам. Хамза поднял свой меч и позвал 2. Убайда, Али. За Мекку и богов! Вперед! Они сражаются подобно львам. Беля! Умайя! Аллах, беги! Дейтесь!
Сражайтесь! Отступаем! Они убегают! Абу-Ляхаб, ты вернулся. Я расплатился с долгом. И последнее, что ты должен знать. Аллах на стороне твоего племянника. Помоги мне. Кто-нибудь, помогите мне. Пожалуйста. Вот дурак-идиот! Я же сказал ему повернуть назад! У нас будет другой шанс. Не в этом суть. Мы не воспользовались этим шансом. Теперь они думают, что Аллах на их стороне. Попомните мои слова. Невозможно будет повергнуть его. Но он же просто человек. Нет, это ты просто человек. А такие, как он, появляются среди нас только лишь однажды. Клянусь богами, каждый кусочек этого золота будет использован в борьбе против него. Я покажу Мухаммеду, у кого настоящая сила. Мекка подняла армию из 3000 человек, и они приближаются. Нас всего лишь 700, но мы готовы, посланник Аллаха. Поразмыслив, пророк, да благословит и приветствует его Аллах, объявил, что мы встретим приближающегося врага на горе Ухуд. Мы покорно подчинились его приказу, несмотря на многочисленность вражеской армии. С нами был пророк. Мы готовы, посланник Аллаха. Пророк говорит, что вы не должны покидать этот холм, независимо от того, победим мы или нет. Вы не должны позволить им напасть с тыла. Это Мухаммад! Ай! Хамза! Убит Хамза! Аллах велик! Мекканцы отступают. Что вы делаете? Сражайтесь! Сражайтесь! Стойте! Вернитесь и сражайтесь! У них нарушился строй. Эх, нам придется отступить. Нет, не сейчас. Смотри! Куда вы? Чтобы помочь. Нет, пророк сказал оставаться на местах. Но они же убегают! В бой! Стойте! Вот теперь! Стойте! Сюда! Сзади! В атаку! Осторожно! Мухаммад мертв! Нет! Нет!
покидай нас, о посланник Аллаха. Окружите его, отнесите его на холм. Отходим! Тут что-то не так. Это правда? Мухаммад мертв? Я сам видел, как он упал. Вы слышите меня? Сегодня мы отомстили за Бадр! Победили наши боги! Наши погибшие попадут в рай! Ваши же в огонь ада! Верьте во что хотите! Все равно Мухаммад мертв! Мухаммад жив! Тогда пусть он знает, что война переменчива! И сегодня мы победили! Мухаммад жив? Это как раз-таки та слава, которую Мекка заслуживает. Заканчивай свое жертвоприношение и выйди, Абу Суфьян. Ты же привел нас сюда. Мухаммад жив. Что с того? Он потерял Хамзу, еще 70 человек. Идем, присоединяйся к празднованию. О какой славе может идти речь, когда все произносят эти два слова «Мухаммад жив»? Тогда все решено. Больше это не будет борьбой только между Меккой и мусульманами. Нет. Предводитель каждого племени поклянется, что не остановится, пока вся Аравия не встанет против Мухаммада. И пока вместо слов «Мухаммад жив» не прозвучат «Мухаммада больше нет». С исламом будет покончено. Никто не останется в живых. Я пожертвую всем, что у меня есть, чтобы покончить с Мухаммадом. 10 000! Мы побеждали армии вдвое, в 4 раз больше нашей, но 10 000! Мы не сможем удержать границы. Они разделятся и нападут на нас со всех сторон. Что вы скажете, посланник Аллаха? Я помню в Персии, когда нам грозило нападение всадников, мы выкопали ров вокруг города. Точно. Что это? Такого еще никогда не было. Не было во всей Аравии. Надо переждать. Найдите узкое место и перескочите на другую сторону. Ну же! Продолжайте. Но, господин... В одном месте перепрыгивайте, а в другом закапывайте этот проклятый ров. Это длится уже 30 дней. Войны пали духом. Ну тогда поговори с ними. Ты же поэт, владеешь словом. Взбодри их, приведи их в неистовство. Это ничего не даст. Они думают, что Аллах на стороне мусульман. Прекрасно. Приготовьтесь к последней решающей битве на рассвете со всех сторон. Мы победим их благодаря численному преимуществу.
Если на то будет воля Аллаха, только немногие перейдут ров, и мы сразим их до прорыва в город. Но если все же они пробьются... Мы должны бросать в них это из окон? Да. О, Джах, мне так страшно. Не бойся. Если мы умрем, то вместе попадем в рай. Загради дверь после нашего ухода. Наступил тот час, когда ты можешь доказать, что ты всемогущ. Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, тоже молился. О Аллах, не спаславший Писание и скорый в расчете. Преодолей силу, которая оберегает Мухаммада, какой бы она ни была. О Аллах, нанеси поражение этим людям. Раз и навсегда покажи этим мусульманам, что сила твоя властвует безраздельно. О Аллах, разбей и потряси их. Воины Аравии! Стоять! Сейчас пройдет! Стоять! Возвращаемся в Мекку. О, нас спас Аллах. Однажды пророк, да благословит и приветствует его Аллах, посмотрел на нас и сказал: «Мне приснилось, что мы вошли в Мекку и совершили обход вокруг Каабы». Мы должны отправиться в Мекку для паломничества и помолиться в священной Каабе. Он едет сюда без оружия? Он знает, что мы не можем разгромить мирных паломников. Вся Аравия поднимется против нас. Пропадем пропадом. Проклятие Мухаммаду. Мы ничего не можем сделать. Пустите их. Что? Терпеть позор, позволив Мухаммаду молиться в Мекке? Все кончено.
Все кончено. Я отправлю Сухайла. Я позволю ему обещать им мир. Но мусульмане не войдут в Мекку. Мы предлагаем компромисс. Договор о мире. Мы даем слово не нападать на ваших людей, а вы обещаете не нападать на протяжении 10 лет. Нам позволят войти в Мекку и помолиться возле Каабы? Непременно. Начиная со следующего года. Вы вернулись, даже не войдя в Мекку? Но мы сделаем это в следующем году. И каждый год, представляешь? В течение 10 лет. По 3 дня каждый раз. Будет 10 лет мира, 10 лет, слава Аллаху. Да, дух ислама проникнет глубоко в эти 10 лет. Амр? Зачем ты едешь в Медину? Встретиться с Мухаммадом. Но для чего? Что ты задумал? Говори! Чтобы стать мусульманином. А я думал, что ты едешь убить его. Ты хотел сказать защитить его? Как мы можем отрицать это и дальше? Он ведь посланник Аллаха. Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и ты его посланник. И я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и ты, Мухаммад, его посланник. الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من Они напали на наших союзников и нарушили договор. Пророк, да благословит и приветствует его Аллах, решил: настало время вернуться в Мекку. Да, посланник Аллаха. Мы готовы, посланник Аллаха. Вперед, в Мекку! Теперь они 10-тысячная армия во главе с нашими великими предводителями. Стой! Что тебе нужно? Я пришел поговорить с Мухаммадом. Покажи свои руки. Сейчас же. Было бы глупо напасть на него именно сейчас. Но это не останавливало тебя раньше. Я пришел к вам с миром. Вам не в чем винить этих людей. Да. Проходите.
Прости нас. Мы были жестоки и несправедливы. Мы крали, пытали, убивали. Мы не можем больше сопротивляться тебе. Пророк Мухаммад, да благословит и приветствует его Аллах, сказал: «Больше не будет казней и изгнаний, притеснений и несправедливости. Мекка исцелится духом ислама». Уверен, что так и будет. И я должен засвидетельствовать, что нет божества, кроме Аллаха, и что ты, Мухаммад, его посланник. Я подготовлю город. Я рад, что, несмотря на все сделанное мною, я могу сказать: Мухаммад жив. И правители, и нищие верят в ислам. Слава Аллаху! Да будет так всегда! Ты теперь навсегда свободен, мой друг, душой и телом. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Слава Аллаху! Наконец-то мы дома. Слава Аллаху! Я никогда не забуду ощущений того дня, чувство неописуемого счастья. Несколько лет спустя в Медине после недолгой болезни пророк, да благословит и приветствует его Аллах, умер. Ему было 63. Он жил просто и скромно, отдавая все, что у него было, бедным. Как жаль, что я не встретил пророка. Если бы я только мог его послушать. Да, но живы слова Аллаха. Куда вы теперь пойдете? Я не знаю. Зато я знаю. Вы сможете остаться здесь и работать в Мекке. Что вы умеете делать, а? О, как красиво! У меня был станок, как у вас, но у меня его больше нет. У меня больше ничего нет. Если бы было немного шерсти, он мог бы ткать на нашем станке? Да, да, конечно. Господин, вы можете взять шерсть Башу. Нет, она же ваша. Нет, теперь она ваша. Пойдемте, мы отведем его на рынок вместе.
На русский язык фильм дублирован телеканалом Асыл-Арна. Редактор Гульбахрам Жебесин. Текст читали Александр Багрянцев, Юрий Болдырев, Жанна Куанышева, Михаил Токарев, Анатолий Криженчаков, Саулет Рудахунова, Евгений Ефремов, Алексей Шахматов, Марианна Покровская, Андрей Кочинов, Жан Байжанбаев, Александр Зубов. Звукорежиссеры Баглан Омар, Ерлан Токмурзин. Режиссер дубляжа Рита Абишева.